Всем привет, с вами Виртуоз, и сегодня я покажу, как сделать камин в Майнкрафте. Приступим. Для этого нам понадобится железные прутья, повторитель, липкий поршень, адский камень, рычаг, раздатчик, красная пыль и булыжник. Так, делаем вот такую конструкцию, так сказать. Простите за лаги. Тут выкапываем, ставим два блока. Сюда ставим адский камень. Сюда мы ставим два раздатчика. За раздатчиками мы сразу же ставим... железные прутья, простите. Мы ставим повторители. От этих повторителей мы сразу же ставим красную пыль. Раздатчики... Повторители мы ставим один на 4, задержку на 4, второй на 3. Проводим редстоун. Ставим два блока. Сюда ставим вот так вот повторитель. Красную пыль ставим. Так, дальше делаем сверху вот такую вот конструкцию. Тут мы выкапываем на несколько блоков вниз. Ставим два липких поршня, смотрящих вверх. К ним ставим повторителя два. От этих повторителей идет красная пыль, то есть редстоун. Так, она идет так. Сюда мы ставим булыжник, красную пыль еще. Ну и вроде бы все. Так, тут сначала проверим. Что-то у нас не работает, мне кажется. Такс. Тут не поставился редстоун. Все. Теперь все работает. Так. Это все убираем. Тут мы ставим булыжники, чтобы этого всего видно не было. Так. Сюда вот в раздатчики мы ставим по одному огневу. И закрываем все это дело железными прутьями, решеткой. Ну, пробуем. И у нас все получилось. Ну и в этом видео я показал, как сделать камин. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А с вами был Виртуоз. Всем пока.